Вот. Гроза растет. Там тоже растет. Ну, слышал, сейчас это гримнуло. Либо показалось мне. Вот она, эта гроза. Скоро должна сверкать. Вот еще растет там. Ну, как-то так. Короче, гроза. Оттуда идет, гримнула только что один раз. Ветер сильный очень. Трудно будет гром снять. Жахнуло только что. Ух. Ой, там растет. Я пердовить. Ну, есть. Только что заснял молнию, я херею просто. Вот это она хреначит, капец. Вот так вот. И там растет даже. Ежу крутит, чи шо? Или она туда уходит реально? Охерительная гроза. И там еще, кстати, есть. Вот это нахреначит жестко. О, есть она. Короче, поднялся сильный ветер. Тут тоже что-то формируется прям. Вот так вот. Тут, конечно, жесть. Настреливает иногда. Ёханый бабай, это ветер, конечно, жесть просто. Вот так вот. Гроза уходит туда, в ту сторону. Так, у нас еще вон это формируется тут вот гроза. Хрен его знает, будет или нет, но вот это, скорее всего, может зацепить. И вот та еще идет. Получается, на линию сейчас может выстроиться. Я так понял. Хрен его знает, что сейчас будет. Если потом успеет домой убежать, реально. Как-то так. Оттуда идет, короче, что-то еще. Везде формируется, все взрывается нахрен. Вообще капец. У меня сейчас, наверное, дождь будет. 100%. Вот так вот. Вот она. Пока ничего не гремит, не сверкает. Вот тут вот, ну, может... Ну, хз, короче. Посмотрим. А это, походу, в нашу сторону идет. Как-то так. Дождь настреливает. Все, надо сваливать мне.
Дождь хреначит. Я буду в ахере, если сейчас над головой хреначить тупо начнет. А если начнет над головой херачить, это мне жопа будет. Короче, так и уходит оно. Не, вот это в нашу сторону по-любому походу будет идти. Вот это надо мной. Оно, короче, уходит. Ну, короче, такая. Короче, пока месяц все, наверное. Есть что-то, конечно, интересное, но уже уходит все. Так вот. И там настреливают дождь, конечно. Конкретный. Вот это вот только что гримнуло. Походу. Интересная ситуация, однако. Ну как-то так. Интересная штука, да? И там еще идет наковальня. Вот это, мабуть, сверкануло сейчас. Опа, есть. Десятая гроза в сезоне, охереть. Есть. Но. Хорош. Вот это хорошо хреначит, слышишь? Со стороны юго-запада, блин. Я прям чувствовал, что так будет, если честно. О, херани. О, жесть, вот это наснимаю сильно хорошо. Ты шо, вот это хреначит жестко. О, дай бог сняло.
Охренеть, оно походу стороной пройдет. Но сверкает, конечно, сильно. Прям очень рядом с нами пройдет. Опа. Так, она проходит, получается, стороной, я так понял. Она, конечно, сверкает довольно сильно. Быстро как-то она уходит. Хотя бы. О, надеюсь, не это. Это как сухая гроза, что ли. На. Короче, как-то так. Да, она уходит уже на северо-запад. Но сверкает довольно хорошо. Вот это я понимаю, гроза сегодня, это вообще имба просто. Ага. Жалко, конечно, мимо прошла. Так бы эпично было бы. Ну, хоть как-то. Ох. О, есть. Все, походу она подыхает. Не подыхает. Он еще походу растет, че шо.